снягує. Чого смогу тененькоє, яка не весела гульняку. Ох, як же ж мне жить, веселому будь. А до вчора гажа була, якою тонька ж моя. До вчора ж була, якою тонька ж моя. Я тепер гравона, яка застрельованая. На кубна воде, то я не жагля же мне. Эту нога горы, чтоб кого я травил. Меня зовут Сергей Востриков, я руководитель фольклорной вокальной студии «Виноград». Мы очень рады вас сегодня приветствовать и, скажем, в преддверии весны хотим вам подарить нашей вокальной студии немного песен. Немного о себе расскажем, буквально пару слов. Все участники нашей студии – это не профессиональные музыканты, это музыканты, которые любят песню, любят музыку, любят традиции, интересуются. Вот, и поэтому... прошу не судить строго, но они, поверьте, от всей души, от чистого сердца хотят подарить вам несколько минут, несколько мгновений, несколько песен, которые они выучили, которые они с удовольствием исполняют. Поддержите их, пожалуйста, аплодисментами. Сейчас, конечно, все песни, которые мы исполняем, записаны мною или же моими друзьями на украинском Полесье, это северное Полесье. Немножко будет непонятно по тексту, потому что это на украинском языке и даже с говором. Если будет непонятно, кого-то заинтересует, подходите, мы обязательно вам переведем, расскажем смысл. Но я думаю, самое главное, характер и душа. Сейчас хочу вам представить вашему вниманию песню, которая записана тоже на Полесье. Вот. Стас наш участник, который тоже недавно поет. И мы споем песню, записанную в селе Переходичи. На Ровенском Полесе. Ви хлопчики, ви молодочики, да, як розакопаєте ж ви шлях дорогу жняку. Шлях дороженька, да, мамонька, да не родная була. Я в нас, мамонька, да не родная була, да як вона раненьку нас побула. Ой, упал снежок, это записано в деревне Ракитна, Ростовской области.
легендарную песню летнюю, которая поется летом, называется «Боровая». То есть поется в лесу, когда женщины собирали ягоды, грибы. Вот, сейчас три девушки помнят эту песню. Она немножко отличается по характеру ее. Дай добровою воли гнала. Тоже, как вы смогли услышать, в репертуаре песни есть и веселые, даже по той мелодии, да. Лирические есть, шуточные, веселые. Вот, и одна из них сейчас... Да, у нас собралась только в нашей студии. Хорошо, следующая песня называется... Как называется песня следующая? И на Ой, на горе колено, желтым цветом зацвела, хорошая девчинонька, дай зароченная. Хорошая девчинонька, дай зароченная. Под окном, дай засмоченная.
под окном, дай засмоченная. Ой, зайде, то я зайде, поцелуй, дай пойде, і що побішов, як не цього пошука. І що побішов, як не цього пошука. Шуточную любовь. Про любовь, ну как раз как она его дождалась из армии. Я вчора не був, тепер нема. Десь ти сердення забув за мене. Десь ти сердення забув за мене. Забудь, а не забув. Спишу з малюю на паперечку.
следующих встреч, и на завершение мы хотели бы спеть. Да, Лена, я помню. Я пока так. Песню известную уже не спалейся, из Центральной Украины записана. Многие из вас могли ее слышать в другом исполнении. В другом формате немножко. Да, ну она веселая, зажигательная, уже такая. Ох! Да косела батько, да косевня, да евреко севолоя, соловею саду. Люблю рыцарь, на коні, повернися, рыцарь, шахта, до лиця, я люблю рыцарь, молодця. Доказав батько, давав Бог.